День починається із складовища і завершується так само, кажуть батьки загиблого військового. Етнічний молдованин з Новоселиці Дмитро Ігнатеско понад 20 років проживав з родиною в Італії. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до України та пішов добровольцем на фронт. Такий так, і так, так, і так. Дедом, що дід прийшов з фронту. Так, дуже гор'їлося. Які медалі, вон так. деду медали, так он как бы уберегал, так, чтобы... Вот, вот дед какой был. Я тоже буду, как дед. Не переживайте, мама, папа. Я тоже буду, как дед. Андрей. Вот так вот. Но дед пришел с фронта, а он не пришел. Да. Вот так. Когда начала война, все он не мог там ни работать, ни спать, ни потому что. Тут мы, тут. Вот он Говорит, я чекать не буду, что, когда русские придут до Днестра, Но... або вы до нас, до меня, або я иду до вас. Да, я. Вот Али, равно тебе слова, я так. Він ці слова не казав, якщо ви не приходьте до мене, то я йду до вас. І він через пару днів приїхав додому. На машині сам. Коли перецікав кордон всі тікали тікалі сторони. ніж він одна машина заїхав на Україну. І він приїхав, в цю п'ятницю ввечері він приїхав. В субботу рано поехал в военкомат. И в неделю, это было 6, -го, 6 -го, да. березня. Да. Я поехал, все. Да, звонил, звонил. Через два дня все время он звонил оттуда. Он нам ничего не рассказывал, только так, мама, папа, у меня все хорошо. Вы за меня не переживайте. У меня все окей. Так, он все время говорил, у меня все окей. Не он работал в Угледар, э, Богоявлинка, да, Донецкая, область. Донецкая область. Да. В Донецке. Так, рассказывал, что они там в Богоявленку, там на Новую Почту, они, ну те, что уже были как бы выходные, шли туда, чтобы на Новую Почту какие-то посылки забрать, и там были такие э, такие мадамы, что там все время с плакатами э, "Слава России". Да, вот такие были там. Он тоже это нам рассказывал. Он говорил, что ну, если бы она хочет Россия, возьми, Чомайдан и туда. Подайся на Россию. да. Вот так он, как бы, смотрел на них. Тут кормишься, тут живешь, Россию хочешь. Последний раз мы 9 разговаривали вечером, 9 августа. Он позвонил. То последний раз мы разговаривали. Да, последний раз. Потому что он мал поступать на работу 10, -го, 11 -го. и 12 уже мал нам тоже позвонить. Ну, Девятого был последний разговор у нас с ним. Они постоянно шли на работу, как он говорил, на двое-трое суток. Да. Я бы хотела тогда, чтобы та последняя дорога никогда не кончалась. Потому что мы с того дня два раза в день ходим на кладбище. Вот так живем. Начинается день с кладбища и заканчивается тоже так само. И все. Наверное. Мария. Закончится война, я уже за границу не буду ехать, я уже тут, тут буду. Найду себе работу и буду тут жить.